Не, нет, она маленькая. Это туда. Сейчас мы поползем вниз до водопада. А находимся мы на Восточный лес. Даже вот такие пупсики катаются. Вот такие горы. Мы едем очень медленно. Вот это ракурс с восточного леса. Вот там вот у нас в горах снег. Это вот мы на этой штуке едем вниз. Мгм. Это мы все еще едем с восточного леса. Там вот для детей какие-то аттракциончики. Вот они ходят и болтаются на этой дорожке. Может быть, нам кажется... А нет, это, наверное, не только дети и взрослые. Вот. А там вот мы сейчас спустимся и поедем на воду. Вот. Что-то там шумит. Уже водопадик, наверное. И там гора эта огромная. Вот я лопаю салатик, пока катаюсь вверх. Это я еду на водопады. Водопад Болгария. Погнали. Поднимаемся. Это мы все поднимаемся туда вверх на водопады. Там все вниз, снизу, вверх по таким вот лесенкам. Даже вот такие маленькие. Это вот часть, да? И вон туда, уже солнце не видно. И идет он вниз, протяженность. Так, и туда вверх. Вот и сам водопад. Поликапи. Так вот он тянется вниз. Поликария. От греческого поликапи, что означает богатырь. Протяженность 70 метров. Водопад Поликария. Поднимемся, посмотрим еще с той стороны. Ближе. Вот так. Загиб. Откуда он идет? Загибом. И туда вниз очень легко. Протяженность над уровнем моря 1450. Сам водопад 70 метров. Что-то я так и не видела, что он начинается. А теперь поближе. Звучит. И вверх, и туда загибается.
На водопаде есть привал. Можно присесть, отдохнуть. Вот такие цены. Допустим, кофе, чай, салаты. Вот. Это мы спускаемся вниз. Опа. Вот так вот вниз. Наверх. Фонтан. С фонтана возвращаемся в лес.